Блок в сборе ВАЗ-21-213 уезжает у нас. Да вот видео снимаю в Йошкар-Олу. Мариэл, по-моему, там или нет? Йошкар-Ола? Йошкар-Ола, Мариэл, да, машина. Сайт Регион Техснаб. Вот Байкал сервис сейчас приехал. Регион Техснаб. Блок в сборе у нас включает здесь поршня, коленвал, шатуны, пальцы, кольца, соответственно. Все это блок в сборе. 213 блок в стандарте. Сайт Регион Техснаб. Заказывайте у нас двигателя.